первый разожгет костер. Все сжигать. Мусор берем. Главное, чтобы загорелось. Ну, жди, пока спичка разгорится. Вот это. Туда что? Да не у первый рожок получается. О, всем призы. Все молодцы. Ух ты, ничего себе. Комбинированный нож для выживания? Ох, да не, ну-ка покажи. Супер. Ну-ка, у вас какой нож? Такой же?